Дизайн сидения Hayabusa. Для начала общий план. И сама расшифровка. На двух сидениях водителя и пассажира у нас имеет центральная полоса посадки попы самой. Вот у нас так располагается. Так. Здесь у нас заходит вот в такой серп. У нас будет с вами изготовлена из гладкой кожи напа без особого